Мы решили заказать себе по фрапучино, хупучино, там не знаю, как 21, она называется. 21-21. И вот у нас одно кофе Алина и второе кофе Алина. На мое имя Ксения все насрали, блядь. И вот здесь... сказала Ксения. Да, хотя я сказала, что я Ксения. И вот здесь enjoy your day. И у меня нихуя просто. Они решили, что ты так им наслаждаешься. Не, ну это жестко, конечно, они. Иди возьми майку, напиши себе сама. Где книга жалоб, а? На кого жаловаться?